Только что смотрел видео Владислава Дончика. У него там снежок пролетает изредка. А у нас вот какая метель. Сегодня 15 марта 2020 года. Вот такая красотень. Вот так, наверное, лучше будет видно, да? Так, туда он. Вот так. Лепота. Сегодня было ночью -4. На завтра обещают -6. А в семьях по 3. От 3 до 5 рамок расплода. Вот так резко прекратился снег. Ну вот так и живем. Всем всего доброго. Удачи, будьте здоровы.